Всем привет подписчикам телеканала Пламя. Михалыч, привет. Печникам привет. Серега, город Краснодар. В данный момент Республика Адыгея, камин в черновом варианте. Потом будет отделка камина. Не знаю, что будем мы потом делать. Нету времени снимать на объекте. Обращение к вам. В общем, много объектов, надо сегодня успеть везде проездить. Пробки у нас в Краснодаре жуткие. В общем, сделали человеку камин с возможностью потом в нем также можно будет и шашлык жарить, и готовить что-нибудь. В общем, условно скажем так, два в одном. В общем, человек купил земельный участок, построил дом в Республике Адыгея на берегу Кубани. Старобжигакай район такой называется. Вот. Сделали, труба сумасшедшая, там 9 метров, меньше никак. Ну, в общем, сделали, тянет классно, человек довольный. В общем, сдача очередного объекта, сезон начался. Всем всего самого хорошего, скажем так. В общем, побольше заказов. В общем, давайте посмотрим, что у меня получилось. Республика Адыгея. Недалеко от города Краснодар. Река Кубань. Сделали камин. Поселок называется Старобжигакай. В общем, выполнили камин в черновом варианте. В дальнейшем после отделки будем отделывать. Человек думает, либо мы облицуем это все дело кирпичиком красивым, либо мы там картоном обшить. Ну, то есть по отделке камина человек будет думать, выбирать варианты. Запах какой, свежий воздух, речка. Обалденное место. Еще и кровлю он сделал плоскую. Здесь можно посидеть, полюбоваться. Значит, видно Краснодар, Лукьяненко. В той стороне у нас Елизаветка. Значит, юбилейный микрорайон. Все как на ладони. Все районы, которые примыкают к реке Кубань, все видны. С этой стороны видны Кавказские горы Республики Адыгея, Краснодарского края, граничащий. Они рядом вместе. Соседи, в общем. Либо коробки шапура. Ты можешь двигать туда-сюда. Ну даже опять недавно ты придумал эту фигню, да? Ну, да. Не, ну это только в углу, я так понимаю, сетка туда, в угол. Я просто думал, может она вот даже внизу такого решила. Нет, по бокам прорези. Сетка здесь стоит, уже сетку легко тут поставишь. Понимаешь? По бокам прорези дают тебе, шину поставить, сзади, регулировку глубины. Ближе, глубже. Так я думал, она на них и будет держаться, сетка. Нет. Не, можно на них, на эти ставить прорези. На те, там же сетки боковых-то нет. Но бывает у тебя узкая сетка, допустим, либо шампур больше. Ты сзади кладешь, и есть возможность. На чем она упор, там она на А вот здесь нужно будет здесь сделать. нужно делать. Кстати, Серега, а что не поставить такой, который делаешь? Ну пусть доделают, потом посмотрим, что там. Поставить, чтобы он закрывался, все будет переключаться, все, она даже красивее будет. Друзья, пару слов о проекте камина. Есть порядовка, подробная, пошаговая инструкция, по которой вы соберете своими руками камин. Посчитаны все материалы, указаны количество кирпичей и подробнейшая пошаговая порядовка. Также в проекте есть полностью расчет, как установить шампур, на какую высоту и как это все сделать. Установка шампуров идет на уголках, то есть при этом кирпичи огнеупорные резать не надо, делать борозды в них. Ваш кирпич останется целый, и вам будет гораздо проще переставлять шампур на вторую высоту.
Об этом все подробно рассказано в проекте. Проект вы можете приобрести у меня по моему номеру телефона. Пишите в WhatsApp. Ну и также есть мои проекты всех барбекю-комплексов на моем сайте. Тоже вы видите адрес сайта. Можете в Яндексе просто набрать mangalyplamя.ru по-русски одним словом, и вы увидите ссылку на сайт. Также ссылка на сайт закреплена в комментарии под этим видео. Да может она и туда и приспособит. Жарко, Пока да? ушки какие-нибудь. По-моему, или нет, надо вообще смотреть, боевые по бокам. Сегодня у нас 13 апреля, да? Ну, вот сдача объекта 13 апреля. Ой, да. Труба у нас 9,5 метров труба. Это у нас второй этаж. И такой вот это третий этаж. И, скажем так, четвертый этаж. Вот. От задвижки 9,5 метров труба получилась. Но ниже мы не сделали по понятной причине, да? В общем, сумасшедшая труба. Откуда он бегал? У меня все открыто сейчас. Ты еще у меня вытяжка тут не прорублена.